бажаю, щоб майбутній рік новий був добріше за старий. Щоб добробут в кожній хаті всіх гостей зумів зібрати. Щоб здорові були всі ми, і кохані, і щасливі. А наш технікум лунав, і директор разом з нами процвітав. Шановні, безумовно, але перед цим Новим роком, перед кожним Новим роком, в кожній організації збирається колектив і поздравляє друг друга з Новим роком. Тому ми бажаю щасливого Нового року, щоб всі незгоди залишились в старому, а в новий ми здійснювали наші бажання і були здорові, були з успіхом, були з усім тим, що ми бажаємо. Новим роком! Новим роком! За поздоровлення директора технікуму. Будь ласка. Так, піднімаємо. Спешите, люди, встретить Новый год. Ведь правду говорят в народе. Как отгуляешь, так и заживешь. Поэтому, друзья мои родные, оставьте в прошлом все свои грехи. Сегодня вы надели маски, наряды дорогие. Так веселитесь, дружно, от души. Пусть Новый год вам принесет Побольше денег и не брать по сдачу. возможно, новую квартиру, а кому-то дачу. Здоровья, счастья и любви придать. Лена, Мы с Лучкой очень рады, что снова в гости к нам пришли. Мешок подарок принесли. Горячие встречи с Лученькой довольны. Однако хочется что-то услышать для души. Поди-ка, Лученька, спроси, чего желает этот стол? дедушка Мороз, я готова для тебя поздравить. Мы с вами встретились для того, чтобы встретить 2002 год. И, наверное, все помнят, что наши предки раньше его встречали сначала весной, А потом стали встречать осенью, и только в 1700 году Петр Великий приказал: пусть и в России, бывшей Российской империи, Новый год будет народ встречать так, как встречает вся Европа. То есть 202 года мы встречаем как Европа Новый год. Но мы с вами любим праздники. Через 3 дня мы встретим наш Новый год в кругу своей семьи. Потом пройдет 2 недели, мы еще раз встретим Новый год. А может быть, мы встретим Новый год еще и по восточному календарю. А случится это 12 февраля, рано утром, когда Новый год по восточному календарю впервые придет в страну восходящего солнца, в Японию.
Я буквально два слова скажу немножечко вам, почему же вдруг в восточном календаре 12 зверьков. У вас на столах есть эти маленькие информационные сообщения, кому в какой год чего ждать. Так вот, когда восточный Будда сотворил своих зверушек, и прежде чем отправить их на землю, он приказал, чтобы они к нему явились. Первой примчалась агрессивная крыса. А потом по очереди кто там ни был. И верная собака, и бык-трудяга, и оскалившийся тигр, и обезьяна, хитрющая на лианах, и всего 12 зверей. И Будда сказал: так вот, отныне я дарю вам своим повелением каждому по году. 12 лет вы пируете людьми. Пройдет 12 лет, и все повторится сначала. Ну, а сейчас к нам все-таки с востока уже прибывают гости. Они уже на пороге. Они хотят сегодня по-восточному поздравить присутствующих в этом зале. Это София. Она приехала в Миросвет. А вторая жена. Здравствуйте. Я японка. Дедушка, а ты японка. Все принесли. Я так думаю, у нас в гостях Бернадер. Нет, не случайно, здесь живет Бернадер. Особенно всем понравилась жена южноафриканского императора. О! Владыка Султан! И твои визири! Да возвысится величие твое! Я прибыл сюда, чтобы приветствовать вас с наступающим Новым годом. Слушаю и повинуюсь. По нашему гороскопу ваш владыка есть бык. А быку в этом году предстоит много трудиться. Пусть символ этого года — черная, красивая водяная лошадь оберегает его от всех невзгод, помогает во всех делах. А мы любим вас. Мы просим вас приехать к нам. На восток. Вручаем восточный сувенир нашему любимому и вашему любимому владыке.
знайдете. О, ближайший помощник султана. Визира Николя Ибн Сергей. Да дарует тебе Аллах победу во всех начинаниях и делах. Помоги, Аллах, этому достойнейшему человеку пройти аккредитацию автоматом. Да исполнится просьба наша. Желаем здоровья, мудрости от мужчин Востока. Да пусть полнится казна ваша. И наша теж. І наша теж. Це Япона, мамочка. Желает вам, чтобы ваши губы никогда не высыхали от мужских поцелуев. शबनम, भंवरे, पायल, शहनाई। ये सब नाम है उस एहसास के जो तब होता है जब कोई आता है। Да, прощаем, до свидания, дорогие гости. Удачи, денег вам принес целый воз.
Зауч весь год тайком, тихонько, ой, коньяком. Ну а директор, верный друг, окажет 1000 услуг. Дед Мороз вручил подарок дому. А это значит, нам друг другу пожелать удачи. Пусть новый год во что войдет с надеждой, с радостью, с любовью и в дар с собой принесет большое счастье и здоровье. Здоровья, счастья и добра. Удачи будет рядом, а жизнь прекрасная и щедра. Пусть удачу вам подарит этот год. Сложная решить задачи и успехи принесет. Чтоб забот душа не знала, и в полночный, чтобы час была влагость бокала вами выпита за нас, за любовь, за счастье жить и друг другом дорожить. Желаем, чтобы счастья было много, чтоб радость светлой спутницей была, чтобы всегда на жизненной дороге хватало вам и ласки, и тепла. Пусть искреннее счастье в душе сохранится, надежда на лучшее в жизнь воплотится. Пусть сказочным будет для вас Новый год, и в этом году пусть почаще везет. Открой шампанское налей, веселья нет вреда. Будьте, как всегда, в кругу друзей и счастливы, как всегда. Ты щиром українка! Так, а мотив будет цыганский. Все повтаете. А-не-не-не-не-не-не. А, подыграйте. Давай. А у нее начинай. Итак, мы всех поздравляем с наступным Новым роком. Галина Ивановна, расслабьтесь, Пантелеева. А мы нас все равно устраиваем. Так, Галина Ивановна, наше щире вітання. Всім здоров'я. Так, минуточку внимания. Мы к нам пришли на праздник, на вечер новогодний. Мы большой комиссии, принесли вам сегодня. Технікуму громадського харчування Борисової
Валентині Михайловні за підготовку до Олімпіади електротехніки серед викладачів. Вона зайняла друге місце в місті Києві. Боже, Валя. Так, значить, наша комісія поздравляє всіх з Новим роком і бажає всім любові, а на цю тему ми зараз проспіваємо пісню, а після цього я ще вам розповім таку байку. Да. Пісня називається «Очі Волошко». «Очі Волошко». Це пісня моєї юності, і більшості з вас так само співали колись, коли молоді були. Ну, я вас зараз приспіваю для того, щоб згадати свою юність. Я йду багряним садом, туман на листопаді, тут ходили рядом, весна буяла. Ой, ви очі волошкові, мої троянди пелюстки. Станьте ніжні, смереколи, ти веснянка моя чарівна. Не забудь мені ті ночі, коли ми знали і тебе на серце хоче твої уста. И поддержки зала. Сейчас кульминационный момент. Кульминационный момент. Сейчас конкурс Деда Мороза и Снегурочки. Слева от меня поднимите руки, команда Снегурочки, поприветствуйте их. Справа от меня команда Деда Мороза, поприветствуйте их. Сейчас не надо, Дед Мороз. Первые мужчины. Внимание! Победит тот, кто первый выпьет бутылку водки. Я говорила, что вы хотели сказать. Наталья Семеновна. Так, внимание! Внимание! Нет, значит, это не просто так. Внимание! Первое выступление.
Расскажите о ваших впечатлениях, как конкурс? Сложно, но мы старались, не победили. Ясно. Большая тренировка. Ваши впечатления о первом конкурсе? Почему вы победили? Ясно. Генрих Федорович, ваш почин? Ох, так было хорошо, пошло хорошо. Очень хотели победить. Да. Мы Так, що ви там витягнули? Сюрприз сексуальний! Все видят и так. Не надо, это интимно. Очень интимно. Так, ну это все. Это круто, товарищ. Вже наступний рік, 2002, Олечка, подивіться, да. Починається двійкою, закінчується двійкою. Всі телеканали говорять, що це буде дуже щасливий рік. А ми хочемо зі своєї сторони сказати всім, чи побажати. Ми хочемо побажати всім присутнім, щоб наступний рік був кращий, ніж теперішній. Подякувати всім, що ми сьогодні зібралися. Нагадати всім, що сьогодні ми оці півгодини прожили в брежнівські времена, я так думаю. У нам всім всього хватає. І на завершення цей чудовий коровай хочемо вручити нашому шановному директорові, а в його обличчі адміністрації, ну і всім нам, як знак добробуту, здоров'я, щастя, ну і хлібосільства, якщо є таке слово. Кожна часточка від цього короваю попаде і кожному з нас. На все добре. Дозвольте мені доповнити. Наша Галина Андріївна передає щирі вітання і поздоровлення. Вона відсутня сьогодні. І вона передала такі слова, що по українському звичаю хліб – це сила душі і тіла. Дай Бог, щоб у нашому колективі була сила і в душі, і в тілі. А нашому директорові, щоб було ще довго-довго добре і було здоров'я. Щастя всім, здоров'я! Да, и за вас также спасибо за всех.
настоящие мужчины. А это те женщины, да, за которых пьют. Это Да, простое быть да, стоя. да. Всегда говорит, что это наша компания. Еще не видела себя, поэтому я не знаю, в какую сторону. Валя, я бы тебе угодила. Мама, а ты, Валя, вот эту прядь сюда переводишь? Я чувствую, что она сюда, не туда, не знаю куда. Сюда. У меня, значит, в сборе на работе, они всегда в разное время денег выделяли. А он теперь говорит, денег нет. Они говорят, ну, они в прошлый раз, знаешь, как отмечали? Они отмечали, потом пошли домой. Встретили Новый год, вернулись, и опять на работу гуляли. Представляешь, сколько там было? Нет, так это то, что мы выиграли. Ай-яй-яй-яй-яй, как? Да, наша Ирина. А что Павка кто забрал? Это мы выиграли. А где Миша? Я ничего не... Тот, кто вообще ничего не Ты плохо бегаешь?
изумрудных ветвей, ветер больше своих не поет соловей. Темный лес там тиши, изумрудных ветвей, ветер больше своих не поет соловей. Далеко это свет голубой, этим сердце мечты. Тебе грозой ищу, твое имя шепчу, при луне в тишине я цветами грущу. Тебе грезой ищу, твое имя шепчу, при луне в тишине я цветами грущу.
Хочу туда, где он, хочу скорее к нему. Шаг, шаг, шаг туда. Шаг, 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 шаг туда. Шаг, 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 шаг туда. Блещет дождь, какая солнце злая, нынче ночь, не хочется ни петь, ни развлекать. Простите, я не буду петь и танцевать, пустите мой корабли, господа. Хочу я одного, хочу уплыть туда, где волны бесятся, и я в вас тону. Хочу туда, где волны